Да. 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 Скажите, что с вами стало? Средка, Как можете коротко постараться, чтобы, и что Вот лично у нас Я, на слуху, да. я, вот, не и, ну, я давно не видел. И очень давно не играл белье. в стране, там, сыграть другую курить нельзя. Мы ну, вышли, чтобы я покурил, потому что товарищ не курит. И беседовали о том, что происходит в стране. О том, что многие люди даже не понимают здесь, как там тяжело приходится. Слушаем наш разговор, один человек пришел меня закурить. ему дал он говорит, я бы сам пошел, но я не могу, потому что так получилось, что отбывал срок. Ну, как бы мы пообщались, все было нормально. Уже после того, кто он -то мы дальше стояли разговаривать с ним по После этого из пирамиды мы стояли на ступеньках в пирамиде. в сходе. Посидела группа людей, молодых что я никого не знал. Один из них сказал, что на мозге истребительное на слово. Я спросил, говорю, «Вот я русский, почему ты говоришь? Он начал рассказывать, что он за Украину, за то, за 50 лет. Я говорю, если ты любите Украину, сделайте что-то для нее, пойдите, ну слушай, а ты здесь что делаешь? Я говорю, я приехал оттуда. Говорить про русских, я сам русский. Который сам добровольно пошел, в начале марта записался в военкомат, а потом поехал на восток. Потом с этой высоты произошло, что я даже ничего не понял. Вот и вся история. А с каких было? Человек 8-10. Ну, а что вы вам говорили? За что это? Что что говорили? Чему? Ну, по моему дорожки говорили. Только потому что вы э, русский, да? Ну да. Это... Видите, я не сказал, что я русский. Я был на Востоке, но нигде ничего не сказал, что там были и русские, и молодые, и греки. Это все было в украинской армии. Я был не в батальоне, я был в украинской армии. А ты вы были сам? Можете рассказать? Вы с Березной там были? А, Нет, это было еще в по, полицейском. В милицию выпрятался еще так, не ну, Уже после того, как нас оттуда вывезли, на скорой помощи персонала, приехали сотрудники милиции. Я вам расскажу, что такое историю обратились обращаться, чтобы я написал Я после заявления подъехал, потому что я уже все это за один год занят. Подписал там документы, что они были, и все. Вчера с Дайресом не было на сходе, да? Сначала было учебка. После учебки я полетел А потом у меня был за Муросикой. Муросико это Донецкая, Муросико, Ростовская Красная, 16 километров от границы. Российская. Было, что недавно. Я повернулся в середине августа. У меня дали отпуск. Потом у меня жена отвела в больницу в госпиталь. Потому Начал тоже замечать родственники, что что-то со мной не так. Меня положили на курс реабилитации в больнице. После в больнице, вот, это Вы получили в так сказать, отпользу. Получилось только что он стоял в углу, когда проходишь в стране а я ось здесь. Они стояли по упругу здесь. Когда-то все началось, я сделал шаг вперед. И получилось что я. А за молодий был хлоп? Да. Ну, студенты чи я. Ну, вот товарища сухариков.